Your dialect it looks like the Russian. Are you from Russia? Yes, from Russia, Russian remember. Ясно, экипаж России, да? Ребята, мы отказываемся от бункеровки и отказываемся снабжать ваш пароход. Кто с нами говорит? С вами говорит старший помощник капитана с Грузии. И мы не будем снабжать ваш пароход. Русский корабль, иди нахуй. Оккупанты, бля. Уважаемые, давайте без политики, у нас топливо заканчивается. Ну, если у вас топливо заканчивается, вы можете использовать Весла, бля. Пошли вы нахуй. Слава бля. героям, слава Украине, героям слава!